Ну, первый тайм вообще был безобразный, как в плане отношений, так в плане и организации. Не все, конечно, но на самом деле, я говорю, что... И перед игрой сказал, что, ребята, что свой класс нужно показывать на футбольном поле. За счет чего? За счет организации игры в первую очередь. Игровой дисциплины. В первом тайме она, она вообще отсутствовала. Но второй тайм порадовал в плане ведения игры. То, что требуется быстрый переход из обороны в атаку, после потери мяча возвращались, от своих позиций работали. Но и совершенно другая картинка и совершенно другой результат. Насколько гравцы уже разумеют ваши вымоги? Может, это. Ну, тяжело прошло не так много времени. Но во втором тайме было видно, что понимают да, те требования, которые предъявляются команде. Для этого и есть. Эти товарищеские игры, контрольные игры. И ребята знают, что вот эти у нас две игры. Мы говорим, что будем составы еще тусовать в разных сочетаниях, а уже начиная с третьей игры. Планируем уже <клухи>, наигрывать тот состав, который будет готовиться к старту чемпионата. На кого группа допомагає, були різні тесты. Насколько физическая форма наближается, допустим, оптимальная, хоча б стабильная. У нас еще достаточно времени, чтобы именно набрать еще форму именно как функциональную, так и тактическую. Так что здесь говорю, что сейчас каждая игра она будет показывать, кто в каком состоянии, как функциональном и кто как понимает эти требования. Нет, ну сочетания поменяются на следующую игру, а там уже будем уже делать выводы после завтрашней игры. Ну, понятно, что требования немного изменились, но все равно, чем выше уровень футболиста, тем он быстрее воспринимает эти требования и выполняет их на футбольном поле.